где-то должен быть ФВ. Здорово, мясо на Линуксе. А вот и ФВ. Я так понимаю, он на перезарядке. Они меня не спалили до конца. Идут! А ведь он даже не успел убежать. А, тут где-то еще и ЛТшка. Че надо, деревенщина? Ну это явно будет не мой походу. Где-то должен быть конь. А ну-ка, стойте, сэр. Да мне должно быть противопоказано на ногах стоять, сука. Стой. Стой, сука. Взыма за фака. Где там твоя шишка? Смотрите, какая меткость. Хедшот. Я думаю, нам пора отсюда валить. Ну это прям реальный конь. ЛТ хоть что-то тут каруселят. Как посмел? Что ты мне тут жопу показываешь? Я не люблю, когда мне жопу показывают. Вот-вот. Я, сука, шустрый. Я, сука, быстрый. Главное, блядь, не перевернуться. А то буду я шустрый и быстрый. Тю-тю-тю-тю. Подожди, ты последний остался. Тюкаем в глаз или в попу раз, а? Я просто ее трахнул, задушил и спрятал тело в шкаф. Да кто, ёпты, сколько можно? Где вы там сидите? Где этот китаец? Накидал мне тут, ёпты, на 900. А, вот где. Паразитиш. Бля, зацепился. Тихо-тихо. Ух ты. Не нервничай. Не нервничай. Подъезжай давай. Хрен тебе сзади не зайдешь. Шишка. Нет, не шишка, он мать ее. Расслабь мышцы, малыш. И так зайдет хорошо. Стой. Остановись. Зафиксируйся. Бонжур тебе, ебало. Ядрит наносит, охренеть можно. Ты умеешь решать проблемы. Отмучился. Чуть ты разорался. Семерка, паси, гриляк. Херасил, он что, рикошетит? Ага. Лангар. Паси, семерка, паси, гриля, бля. Гриля, паси. Да нахер тебе тут есть стоп, бля. Яга, да? Ягу забрал. Нахер это яга, бля. Гриля пасти надо было. Семерки нет. Тихонько стоять. Ты чё её? Все, тебе торба. Чё? Не понял. Не, сейчас точно будет пердеться. А? Это чё такое? Чего? Отличная тактика! Я люблю ее каждое утро применять. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем до побачення!